Розповідав такі історії, що багато з бригади, тому що бригада дислокується в Дніпропетровську, в Дніпропетровську. Багато були донецькі хлопців. Не хочеш про це не. говорити, але все-таки в двох словах: ну це ж армія. Я також чула ці історії. Я чула, що так переходять або звільняються зараз. Є запитання не серед добровольців, а серед контрактників про те, чого ми воюємо, Я... люди нас не підтримують, наприклад, На ну що е дезертіров просто в стране было мирно, да? Не было никакой войны, не... все срочной службы уже не было, и шли сразу на контракт. Вот. Хотели военный билет. И просто он думает, ну пойду я на контракт, буду зарабатывать деньги, будут мне платить, буду ходить как на работу. Uh -huh. И тут бах, война, и убить могут. Начали, ну и люди подумали, ну некоторые там, тем более я говорю, все там, ну большинство с восточной Украины, там, да, ну да, практически все с Донбасса, там семьи у них на Донбассе, и вот многие повольнялись из-за этого. А многие перешли за бабки. А то что, то, что за деньги я говорю, это не потому, что там слухи какие-то, а потому что после того, как они перешли... Мы еще какое-то время созванивались. Uh -huh. Там они тоже там, агитировали, там, рекламки проводили, что ребята, давайте к нам. Давайте тут, к нам. Uh -huh. тут нормально платят. А некоторые обиженные там звонили, говорили, ну что, теперь повоюем. А вы что им казал? Повоюем. Ну, но это такой психологически момент, когда ты был в одной бригаде с хлопцами, были плечо-плечо, -плеч, а потом вы Просто пере вы... переходят не самые достойные люди, uh -huh. ну из тех, кого я знаю. Поэтому, ну, не были мы там офигенными друзьями. Вот. Это были не очень хорошие люди, которые... И почти все, ну, вот, когда мы там узнавали, что там кто-то -то, там дезертировал, да? Вот был у нас там мальчик, они там, Саусианов. Вот. Он что с собой? Он, ноутбук он украл, перед тем, как уйти из бригады. Потом еще там один, я уже и фамилию не помню, тоже ноутбук украл. Это уже, это уже как, как система. Вот, если ты хочешь убежать, надо, надо украсть ноутбук перед этим.